Stop. What the hell are you talking about? Get my pretty name out of your mouth. We are not the same with or without. Don't talk about me like how you might know how I feel. Top of the world, but your world isn't real. It wasn't ideal. So go have fun. I really couldn't care less, and you can give him. Мама как-то вызвали к директору. Что-то я такого натарила, цвета вызвать. А у меня, понимаете, в выходной день, чтобы вставать, встать, какие силы нужны были. Потому что она нереально много работала. Ну, она пошла к директору. Для меня это удивление, что на классное собрание ее отправили, нужно было пирами ее выгонять. Типа, мама должна появиться хоть один раз всю историю моим опытом. Мама ходила туда, потому что у нее было главных предлогов. Родились собрание, это день, и ранее ее детей. И туда и нас. Вот шла к этому делу. Думаю, мне сейчас после этой истории. Короче, жаловалась на меня, мол, я погубую и все такое. Я проблема по обстоятельствам. И тут. Мама там тоже скандал сделала. Такой скандал. У меня были справки. Мне реально были справки, что я болела. Я пришла с предалой. Какое право не имеете понимать в одной день вопрос, который не решили классным руководителем. Такой скандал был. Она директора просто накричала. Не просто. Она вбила дверь и вышла.